Гремит, стучит, на пороге стоит. С чем идет и чем сердце успокоится. Гремит, стучит, на пороге стоит. С чем идет и чем сердце успокоится. Стучит, гремит, на пороге стоит. С чем идет и чем сердце успокоится. А тут действительно сердце успокоится, вы будете что-то праздновать. К вам идет праздник в дом. Гремит, стучит. Так, движение, прорыв, новости. Наконец-то, знаете, какие-то нужная информация на вашем пороге. Вот-вот должно быть звонок, письмо, неважно что. Если не понимали, куда идти, как, знаете, инсайт. Гремит, стучит. Гремит, стучит. Ух ты, гремит, стучит, а тут пара. Король Пентаклей, королева кубков. Возможно, это кто-то из вас. Либо вы король Пентаклей, либо вы королева кубков. И это такой, знаете, шикарный тандем. Человек один из вас устойчивый, стабильный, более такой приземленный, ресурсный в плане материальном. Другой эмпат, интуит, чувственный человек, ресурсность в плане, вот, знаете, доброты, милосердия. И вот у вас тут шикарный тандем как бы нарисовывается. Гремит, стучит. Ну, наконец вы разберетесь с теми проблемами, где приходилось, скажем, вам отстаивать себя. Вы вообще наберетесь мудрости. По поводу тех людей, кто вас подставлял, кто интриговал, кто вам устраивал, скажем, козни. Это что гремит, стучит, на пороге стоит. Ух ты, суд. Что-то судьбоносное летит, будет происходить с вами, в вашем доме, в вашей семье. Ох, тут карты у нас падают. Что-то очень важное. Что на пороге? Что с чем это связано? С вами. Либо для мужчин это встреча действительно той партнерши, которая вам нужна, которая действительно будет соответствовать вам. Это будет, знаете, если это женщина, то тут у вас повышение статуса. Здесь гармония, здесь баланс, вы созидаете, вы, знаете, как очень много ресурсов для вас раскрывается. Что на пороге? Ух ты, еще иерофант, посмотрите, целых 3 аркана. Действительно, что-то судьбоносное врывается в вашу жизнь. Тут сами высшие решили, скажем, одарить вас подарками. Тут действительно перемены в вашем доме, в вашей семье, вас самих. Да, связано это вот скорее с работой. Ну или с, скажем, с отношениями. Угу. Тут, если была пауза, неважно в чем, эта пауза исчезает, испаряется, и все расставляется по местам, и пошло движение. Говорю, движение, и пожалуйста. Притом очень быстро, очень стремительно, все меняется. Что касается вашего дома тут или вас самих. Возможно, переезд, приезд гостей, праздник в доме. Опять же говорю, что-то вот приятное врывается, что-то вот судьбоносное, приятное, доброе. То, что вы давно ждали, о чем вы мечтали, это уже на пороге. С чем придет? Ух ты, королева монет со стабильностью. Вы будете уравновешены. Я еще раз повторяюсь. Вы будете стабильны. С деньгами все отлично.
Так, что с чем идет? Опять говорю, пара. Королева монет и король жезлов. Тут уже вы меняетесь местами. Вы становитесь более стабильными, приземленными, ресурсными в плане материальном. И мужчина жезловый, но он тоже как бы стабильный, и тоже материальный, но он ваша искра. Он будет зажигать вас, он будет вас продвигать. С чем идет? С исполнениями мечт. Ваши мечты начнут сбываться. Все, что вы задумали, все, что действительно для вас, это все будет происходить быстро и позитивно. В позитивном качестве. Закрою карту, она немножко прикрыта. Открыта, вернее. Сердце чем успокоится? Ну вот опять же говорю, умеренностью. Все встанет на свои места. Все будет так, как должно быть в вашей жизни, как у вас прописано по судьбе. То есть вы обретаете свободу, легкость и, знаете, уверенность в завтрашнем дне. Тут и видите, и ох, как тут здорово. Движение, праздник, удовлетворение, понимаете? Вы становитесь магом. Вы достигаете высокого уровня, когда вам подвластно многое. Вы сами становитесь режиссером своей жизни, своей судьбы и никому больше не позволяете манипулировать собой. Да будет так!